егерская хватка, черные двустволки, покрутись на мушке, в рыжей треуголке. Осень, как звереныш, ни ручной, ни дикий, забивает в сердце ржавые гвоздики, будучи от Бога. И хирург, и плотник, я скучаю в среду, как скучал во вторник. Дворники сжигают старые игрушки в скверике напротив. Опечален Пушкин и стоит угрюмо, словно на допросе. Егерская рота, болдинская осень и студент вчерашний, позапрошлый школьник, тоже опечален. В среду и во вторник. Скучаю в среду, я в четверг скучаю, добрая соседка мне приносит чаю, я б в нее влюбился, но такая скука, что в подъезде нашем околела сука, а вокруг природа, но уже не наша. До свидания, Пушкин, до свидания, Саша. Я грущу в субботу, как грустил во вторник, так грустит собака, прокусив намордник, и висит стонотой нота расставания. Точно жизнь уходит. Крикнешь «до свидания», а в осенних скверах марширует рота, руки на затворах. Началась охота.